Скажи, ну чё, паникеры? Скажи, чё все панику подняли, а? Скажи, вы чё, не знаете меня? Уже третий помет. А зрители все сердобольнее, да, моя? Давай-ка глазки протру. Давай, моя девочка. Иди, выходи. Оп, скажи. Собака в порядке. Более чем. Сейчас прогуляется, зайдет внутрь, я ей температуру померю. Но температура, судя по внешнему виду, отличная у нее. Такая же, как вот у этих вот. Да, пойдем. Детей посмотрим. Дети! Дети! Зопики! Зопики! Моська, моська! Моська, пошашка. Ой, ты мой. Малышка мой такой. Уже коросточки отваливаются. Пожалуйста. Красота! Друзья, держите себя в руках многие, потому что я не знаю, я читаю сегодня с утра комментарии, вчера мне некогда было всем этим заниматься. Вскользь пробежался там по нескольким самым злобным и все. А сегодня с утра читаю, думаю, ёперный театр. Вроде каждый день смотрите меня, общаетесь со мной, но неужели вот до такой степени какие-то дурные мысли в голову приходят? Не переживайте. В любой сложной ситуации я постараюсь найти выход. Во всяком случае, если что-то нельзя говорить, я вам на камеру лишнее не скажу, потому что, ну, судя по всему, там у кого-то сердечные приступы могут быть. Мне уже пора, наверное, поберечь. А как ролик с обрезанием ушей опубликовывать, я вообще не представляю. Я однозначно, наверное, поставлю на него блок в комментариях и сделаю доступ по ссылке. Хотя ролик хороший, классный получается. Очень жалко будет, если начнут палки в колеса ставить. Ну, в любом случае, все, что связано с волкодавами, народ принимать близко не хочет. А это очень печально. Если не показывать, не рассказывать, не объяснять, то вот эта вот дремучесть по отношению к породе останется еще долгие годы. А моя основная цель, во-первых, как можно больше познакомить людей с этой породой. Во-вторых, найти желающих для своих щенков, потому что я хочу, чтобы мой труд попадал в хорошие руки. И сейчас с каждым днем убеждаюсь, что в каждом помете обязательно жалеешь, что собака не тем досталась. Прощаюсь, друзья, с вами. Был Алексей, Амурская область, город Благовещенск. Собаки моего хозяйства, Бугай-Алабай. Здоровые, хорошие, крепкие щенки. Тё моя. Морально покрепче, наверное, многих, кто оставляет комментарии. Всем пока. Ждите следующий ролик.